Знаешь, то, что Бог хочет сделать на этом саммите, e quello che Dio vuole fare a questo summit, то, что Он проговорил апостолу, tutto quello che è stato detto all'apostolo, чтобы каждый человек, in modo che ogni persona, здесь, qui, и онлайн, e online, уехав отсюда, dopo aver lasciato questo summit, видел проявление Бога каждый день в своей жизни. Vedere la manifestazione di Dio nella sua vita ogni giorno. Alleluia. Alleluia. Я скажу вам, друзья, если вы сейчас задумаетесь глубоко об этом, se avete molti pensieri, cari amici, вы поймете, что это очень серьезное заявление. Capirete che la mia è una dichiarazione molto importante. Когда Бог Quando Dio проявляется постоянно в жизни человека, si continua a manifestare senza interruzione nella vita delle persone, это значит, что ты уже Божий человек, который водим Богом. Significa che sei già una persona di Dio in un uno, unico col Dio. Мечты которого исполняются. E i tuoi sogni si realizzano. Который достигает цели. Che raggiunge i suoi obiettivi. Который, если что-то захотел, у него получается. E se voleva far qualcosa, ce la fa alla fine in qualche modo nell'altro. Если пришло какое-то испытание, ты выходишь победителем. Se c'è una prova, ne esci ancora più forte di prima. Если тебе нужны деньги, они приходят. Se ti servono i soldi, li troverai. Если нужно, чтобы изменились обстоятельства, они меняются. Se devono cambiare circostanze, cambiano anche quelle. Когда Бог проявляется каждый день в твоей жизни, это значит, Он отвечает на твои молитвы. Così facendo, Dio sta rispondendo alle tue preghiere tutti i giorni. Это значит, ты имеешь с Ним общение постоянное. Vuol dire che hai una forza di essere in comunicazione costante con Dio. И вы уже как это единое целое с Богом. E siete già un unico con Dio. И происходит уникальная вещь. E succede una cosa unica. Послание к римлянам, 8 глава, 14 стих. Se mi ricordo bene, è 8 verso 14. Написаны такие слова. Scritte queste parole. Ибо все водимые Духом Божьим. E per tutti gli spiriti di Dio. Суть сыны Божьи. Ovviamente la sostanza è il prezzo del Signore. Я помню, я только покаялась. Io mi ricordo che mi ero appena convertita. И я прочитала этот стих. E avevo letto questo verso. А потом Вовочка мой, который всегда был для меня наставником, e una persona che per me era sempre stato un sorta di mentore, он мне объяснил это. Mi ha spiegato il significato di queste parole. И это как-то сильно запало в мое сердце. Ed è una cosa che mi ha colpito molto dentro. И я помню, я иду по улице. Io mi ricordo che stavo andando per strada. И вдруг мне приходит мысль. E poi ho avuto il senso di queste parole improvvisamente. А я шла кому-то проповедовать. E io stavo andando a fare una predica da qualcuno. И мне вдруг приходит мысль. E mi è venuto il pensiero. Может быть, я завтра пойду. Potrebbe essere che ci posso andare domani? Но тут же вспоминаю этот стих. Ma qui mi è venuto in mente quel verso. Я говорю, стоп, если я водима Духом Святым. Un secondo, ma se io sono una cosa unica con Dio Santo. Значит, я должна быть ему послушной. Devo essere obbediente. Я не могу пойти в другую сторону. Non posso andare da un'altra parte. И я помню, знаете, как маленький ребенок, который узнал, что не надо пальчики в розетку засовывать. È come quando capite che il бambino piccolo scopre che la carta va buttata. Этот стих он руководил моей жизнью. E questa cosa mi ha cambiato all'interno della mia vita. И когда мне хотелось обидеться, quando volevo essere offesa, я вспоминала. Mi ricordavo sempre. Я водима Духом Святым, я не могу обижаться. Che non posso essere offesa, perché sono una cosa unica con Dio Santo. Знаешь, мой друг, этот стих очень особенный. E questo verso è molto particolare. И в нем вообще сокрыт секрет. E c'è un segreto dentro queste parole. И я хочу, чтобы сегодня этот секрет был для тебя открыт. E voglio rivelare questo segreto per te quest'oggi. Ты знаешь, что если проанализировать. Se volessimo analizzare. Христианскую жизнь человека. La vita cristiana di una persona. То ты можешь обнаружить. Si può scoprire. Что не всегда ты водим Духом Святым. Non sei sempre un tutt'uno con lo Spirito Santo. Потому что если бы ты всегда был водим Духом Святым. Perché se non sei sempre con lo Spirito Santo. Вот тогда Бог проявлялся бы каждый день в твоей жизни. Altrimenti, se fosse così, avresti Dio tutti i giorni nella tua vita. Но очень часто. Ma molto spesso. Человек водим не Духом Святым.
La persona è un tutt'uno non con lo Spirito Santo. А человек Вадим бесами. Ma con i demoni. Христианин. È un cristiano. Верующий человек. Una persona comunque credente. Может быть Вадим бесами. Può comunque essere un tutt'uno con i demoni. И не понимать этого. E capire questo. И ходить по кругу в своих проблемах. È complicato continuando a rigirare su se stessi problemi. И пытаться что-то делать. Cercando di fare qualcosa di insensato. Но если ты обманут, если ты не знаешь, что на самом деле происходит? Ma se sei stato ingannato, non sai veramente cosa sta accadendo. Вот с этого замкнутого круга не вырваться. Da questo circolo vizioso non ne puoi uscire. Поэтому, чтобы быть человеком, quindi per essere persona, который движется в четвертом измерении, che si muove nella quarta dimensione, который видит свою мечту и потом видит, как эта мечта осуществляется в реальной che жизни, vede il suo sogno, il suo sogno realizzarsi, ты должен стать человеком, который Вадим Духом Божьим. Devi diventare una persona che è un tutt'uno con lo Spirito di Dio. А теперь я тебе расскажу, как это происходит. E ora io voglio dire come questo avviene. Исаия, 61 глава. Isaia 61. Там те слова, которые Бог дал в наше служение, как наше призвание, что мы должны делать. Мы с апостолом. Per il nostro culto, per capire cosa dobbiamo fare in quanto apostoli. И здесь написано. E qui c'è scritto. Что Господь помазал меня, первое, благовествовать нищим. Punto per portare la notizia agli umili. И на этом саммите. E a questo summit. Апостол научит вас. L'apostolo vi insegnerà. Что каждый должен процветать. Che ognuno deve prosperare. И он научит вас, что нужно делать. E vi dirà cosa bisogna fare per questo. Что ты должен познать, чтобы это пришло в твою жизнь. Cosa va conosciuto perché questo sia vero nella vostra vita. Но я хочу сказать вам о следующем стихе. Voglio dirvi anche una cosa del seguente verso. И там написано: Господь послал меня исцелять сокрушенных сердцем. Dio, l'Eterno, mi ha mandato a guarire chi ha il cuore rotto. Исцелять сокрушенных сердцем. Guarire chi ha il cuore rotto. Послушайте, это второе, что написано. È la seconda cosa che è scritta. То, что Бог повелел делать Иисусу. E quello che Dio ha chiesto a Gesù. На что Господь помазал его. Per cui l'aveva unto. И на что, когда Иисус пошел на небо, e quando Gesù è andato in cielo, Дух Святой помазывает тех людей, которых Он избирает для этого. Questa era un'unzione ulteriore per le persone che erano state scelte. И сегодня это помазание, e oggi questa unzione, переживаю я. La sento io. Бог помазал меня. Dio mi ha unta. Исцелять сокрушенных сердцем. Per andare a curare chi ha il cuore rotto. И это происходит. Ed è quello che avviene. Но почему это так важно? Почему это стоит на втором месте? È così importante, è il secondo verso. Я тебе расскажу. E io ve lo racconto. Вы знаете, что для того, чтобы Бог реально действовал в твоей жизни и проявлялся в ней каждый день? In modo che veramente Dio si possa manifestare nella tua vita tutti i giorni. Вы знаете, кто единственный, что единственное может тебе помочь или помешать в этом? Cos'è l'unica cosa che ti può o aiutare o ostacolare in questo? Вот как вы думаете? Cosa ne pensate? А громко, можно это сказать? Душа. L'anima. Совершенно верно. Correttis. Душа. L'anima. Душа может стать, и так и есть, она является тем, через что или Бог будет проявляться в твоей жизни. L'anima è quella cosa, o tramite la quale Dio si manifesta nella tua vita. Или в твоей жизни, твоей жизнью будет руководить дьявол. Oppure la tua vita sarà governata dal diavolo. Посмотрите сейчас, послушайте внимательно. Ora fate molta attenzione a quello che vi sto per dire. Человек. Io sono una persona, mi vedete? Из чего он состоит? Di cosa è fatta una persona? Мы есть дух. Abbiamo uno spirito. Который имеет душу. Che ha un'anima. И живет в теле. E vive dentro un corpo. Наш дух. Il что? Nostro? Что в духе нашем? Что это? Cos'è il nostro spirito? Che come lo definireste? Это совесть,
подсознание и интуиция. È una coscienza, una consapevolezza e anche intuizione. Наша душа. La nostra anima. Это разум. È l'intelletto. Это эмоции. Sono le emozioni. И это наша воля. Ed è la nostra volontà. Теперь смотрите, когда мы приходим к Богу и каемся. Quando noi arriviamo da Dio e ci convertiamo. Мы рождаемся свыше. È come se noi nascessimo dall'alto. Ну что рождается свыше? Cos'è che nasce dall'alto in alto? Дух. Lo spirito. Дух наш. È il nostro spirito che nasce dall'alto. Наш дух, там происходит сверхъестественное чудо. C'è un miracolo supernaturale. Он возрождается. Perché è come se lo spirito rinascesse. Происходит рождение свыше. È una nascita dall'alto. И в нашем духе уже живет Бог. E nel nostro spirito c'è già un Dio. Там его место. È lì il posto di Dio. Дух Святой там, в нашем духе. Lo Spirito Santo è nel nostro spirito. Поэтому там все хорошо. Quindi lì va tutto bene. Дух может быть сильнее. Lo Spirito può essere più forte. Дух может быть слабее. Può essere più debole. Но у верующего человека. Ma una persona credente. В духе живет Бог. Nel suo spirito ha Dio. И это да и аминь. E sì e amen. Аллилуйя. Аллилуйя. Но вот что интересно. Ma la cosa interessante. Что же происходит в момент покаяния с нашей душой? Cosa succede alla nostra anima quando ci convertiamo? А вот наша душа. La nostra anima. Она не рождается свыше. Non nasce dall'alto. Наша душа остается прежней. Anima si presenta prima. И она должна пройти процесс длиною в жизнь. E deve superare un processo di lunga vita. Наша душа обновляется. Lei si rinnova. Бог действует на нашу душу. Dio agisce sulla nostra anima. И она обновляется каждый день. Rinnovandola ogni giorno. Как это происходит? E come succede questo? И тут мы приходим e qui noi arriviamo к нашему разуму. Al nostro intelletto. Вы знаете, что разум – это хозяин души. Voi sapete che l'intelletto è il padrone dell'anima. Именно разум, знаешь, как будто вот душа это, ну представим себе, это твоя собака, facciamo которую ты любишь. Un cane che noi amiamo. А ты ее хозяин. E tu sei il suo padrone. И твоя собака идет за тобой, куда ты идешь. E il cane ti segue esattamente per ogni passo che fai. И делает то, что хочешь ты. E fa quello che vuoi tu. Разум хозяин души. L'intelletto allo stesso modo è padrone dell'anima. И поэтому все самое важное для человека происходит в разуме. Le cose più importanti per una persona avvengono a livello dell'intelletto. В духе уже все произошло. Там Бог. Nello spirito è già tutto avvenuto, c'è Dio. Но разум это постоянное поле сражений. Ma l'intelletto è una costante difesa della nostra. И посмотрите, что происходит в разуме. E ora vedete cosa accade all'interno dell'intelletto. В разум приходят мысли. Nell'intelletto arriva un pensiero. И мысли могут приходить от Бога. E il pensiero può arrivare da Dio. И мысли могут приходить от дьявола. Oppure può arrivare dal diavolo. И бывает человек, он даже не задумывается и не различает. Spesso una persona meno ci pensa e nemmeno vede la differenza. Но если мы с вами сегодня здесь, ma se siamo qui oggi con voi, значит ты понимаешь, что ты нуждаешься в Боге и ты нуждаешься в том, чтобы вырваться. Capisci che quindi ti serve Dio e che hai bisogno di fare un passo oltre. Из того уровня, который на котором ты сегодня. Rispetto al livello in cui ti trovi quest'oggi. Чтобы прорваться к Богу. Per riuscire a fare uno scatto in più verso Dio. Чтобы пережить его реальное благословение. Riuscire a vivere la sua benedizione. И поэтому ты должен разобраться. E quindi devi capire, raccapezzarti. Приходит мысль. Arriva un pensiero. Посмотрите, верующий человек. La persona credente cosa fa? Приходит мысль. Arriva un pensiero. Который посылает дьявол. Che manda il diavolo. Эта мысль плохая, негативная. Ed è un pensiero negativo, brutto. Допустим. Ad esempio. Ты захотел что-то сделать. Volevi far qualcosa. Что-то сделать особенное. Qualcosa di particolare.
И ты почувствовал, что ты сможешь это. E ti sei, ti è sembrato che tu ce la farai. Ты загорелся. Ti sei scaldato, preparato. И вдруг тебе приходит мысль. E poi improvvisamente ti arriva un pensiero. Ты не сможешь, у тебя не получится. No, non ce la farò, non ce la farò. И эта мысль приходит снова и снова. E questo pensiero continua a ritornare ancora e ancora. И если ты поддаешься этой мысли, se tu ti concedi a questo pensiero, эта мысль влияет на твои эмоции. Questo pensiero avrà un influsso sulle tue emozioni. И твои эмоции переживают этот негатив. E le tue emozioni vivranno questo stato negativo. И в эмоциях ты начинаешь переживать страх. E quindi cominci a avvertire paura. У меня не получится. E non ti, non ce la fai. В эмоциях ты чувствуешь эмоции поражения. Senti una sconfitta emotiva. Твои эмоции, они уже не на подъеме. Non, non sono a un livello alto le tue emozioni, sono basse. Они уже все в сомнениях. Sono tutti dubbi. И эмоции дают сигнал твоей воле. E le emozioni danno un segnale alla tua volontà. И ты принимаешь решение. E tu prendi una decisione. Я не буду этого делать. Non lo farò. И ты потерял. E così hai perso. То, что Бог для тебя приготовил. Nonostante ciò che ti aveva preparato Dio. Возможно, это было твое призвание начать какой-то бизнес. Probabilmente era una vocazione, un momento di iniziare qualche attività. Через которую Бог хотел реально тебя благословить. Perché veramente Dio ti voleva benedire. Но из-за негативных мыслей, посылаемых дьяволом, ты отказался. Ma a causa dei negativi pensieri mandati dal diavolo hai detto di no. Возможно, это было твое призвание. Probabilmente era la tua vocazione vera. Стать пастором, открыть церковь. Diventare un pastore, aprire una chiesa, perché no? Но ты отказался. Ma tu ti sei rifiutato. Возможно, это было решение, которое бы повлияло на всю твою последующую жизнь. Forse sarebbe stata quella decisione che avrebbe cambiato tutta la tua Но vita. Но ты испугался и отказался. Ma ti sei spaventato e hai fatto un passo indietro. Скажите, когда ты принимаешь негативную мысль, Dimmi, ma quando ti arriva потом негативные чувства, negativo, poi sentimenti negativi, и принимаешь неправильное решение, e prendi una decisione sbagliata, кто в этот момент руководит тобой? Chi è in questo momento che è in possesso di te? Скажите мне, Ditemelo. Честно? Chi? Бесы. I demoni. Вы слышите, да? Sentite, no? Как это не печально, но это Per quanto бесы. Possa essere triste dirlo, è così. Когда ты принимаешь мысль от Бога, Quando invece accetti il pensiero di Dio, твои эмоции зажигаются. Le tue emozioni si accendono. Там надежда, там радость. Comincia a nascere della felicità, della gioia. Ты на подъеме эмоциональном. Sei a un alto livello emotivo. И ты принимаешь решение, да, Господь. Prendi una decisione, sì, lo faccio. И что потом? E dopo? Многие из вас так приехали на саммит. Molti di voi sono venuti al summit. Бог начал говорить к тебе. E Dio ha cominciato a parlarvi. Тебе надо там быть, тебе надо devi там быть, là, тебе надо там быть, тебе надо там là, быть. Devi andare là. Дьявол начал говорить. Il diavolo pure ha iniziato a parlare. Нет, тебе не надо там быть. No, non devi essere là. Не едь в зал. Non ha senso. Ты не сможешь вообще быть на саммите. Come fai andare al summit? Non ce la farai mai. У тебя нет денег, у тебя нет возможностей, у тебя soldi, есть проблемы. Non hai possibilità, hai solo problemi. Масса невозможного. Hai tutto un mucchio di impossibilità. Эти мысли лезут в твою голову снова и снова и снова. I pensieri negativi che continuano a contornare ancora e ancora. И если бы ты поддался этим мыслям, e se tu cedi a questi pensieri, за ними пришли бы эмоции, чувства. Arriverebbero delle ulteriori emozioni, sentimenti. И эмоции просто сказали бы тебе нет. Le emozioni ti direbbero semplicemente no. Тебе стало бы плохо внутри. Staresti male. Пришло бы такое внутреннее, знаешь, опустошение. Ci sarebbe un vuoto interiore. И ты принял бы неправильное решение, и тебя бы тут не было. Decisione sbagliata. И то, что Бог для тебя реально приготовил, ha preparato qualcosa per te, эту жизнь, è questa vita, когда Бог проявляется в ней каждый день, quando Dio si presenta представь, in lei Бог tutti i giorni. Приготовил дать тебе на этом саммите. Dio ti ha messo in destino di essere qui a questo summit. Через откровение, которое ты примешь. Tramite la rivelazione che tu accogli. Через молитвы, которые произойдут. Tramite le preghiere che ci saranno. Через то, что Дух Святой будет делать то, что Он запланировал. Tramite quello che Dio per te ha già pianificato e che farai. Но приняв неправильную мысль от дьявола. Ma se hai accolto un pensiero sbagliato dal diavolo.
И в конце концов, приняв неправильное решение, avresti preso ovviamente una decisione sbagliata. Дьявол взял и увел человека. Così facendo, il diavolo ha preso la persona, от его благословений, portata via in un angolo remoto. От этой жизни, где Бог действует каждый день. Da quella vita in cui Dio si manifesta ogni giorno. Увел как барана, извиняюсь за выражение. Come se fosse un montone, scusate se lo dico, portato con uno spago. Потому что овечкой трудно назвать. Perché ovviamente è difficile altrimenti riuscire. Овечки, они послушные. E molto spesso gli animali sono obbedienti. А бараны, они бывают упертые. E i montoni invece spesso ti dicono di no. И они могут так ходить по кругу. E possono fare tutto un giro intorno. Наступая на одни и те же грабли. Continuando a ripercorrere gli stessi passi. Снова и снова, принимая одни и те же негативные мысли. In un circolo infinito, continuando ad accettare gli стessi pensieri negativi. Переживая одни и те же негативные эмоции. Vivendo le stesse emozioni negative. Принимая снова и снова неправильные решения. Continuando a prendere le stesse decisioni sbagliate. Но это верующий человек, который потом поднимает глаза к Богу и говорит: Господь, credente che guarda Dio e dice eterno. Почему это все происходит в моей жизни? Perché succede tutta questa roba nella mia vita? Господь, eterno, помоги мне. Aiutami. Сделай что-то. Fai qualcosa. И Бог говорит: Саммит. Саммит. Давай. Дай, andiamo. А дьявол говорит. E il diavolo ti dice. Ты не сможешь. Non ce la fai. И ты решаешь. E tu decidi. Ты будешь дитем Божьим, которого водит Бог. Un figlio di Dio, guidato da Dio. Который водим Духом Святым. Che insieme allo Spirito Santo. Или ты позволишь демонам. Oppure permetti a un demone. Повести тебя. Di portarti. Совершенно в другую сторону. Nella parte esattamente opposta. А ты должен знать, у дьявола есть цель. Ma devi sapere che anche il diavolo ha un obiettivo. И эта цель не к неверующим людям. E questo это obiettivo не о них. Non riguarda essere они non и так credenti. Под его контролем. I non credenti sono comunque sotto il controllo del diavolo. Его цель взять верующего человека. E invece il suo obiettivo è prendere i credenti. Для которого на самом деле. Per i quali in realtà. Бог сделал все. Dio ha già fatto tutto. И все теперь зависит только от тебя. Tutto ormai dipende solo. Представь себе. Immaginati. И если ты захочешь найти так, что мне делать, чтобы изменить мою жизнь? Tu cominci a dire, allora, что мне делать? Что мне делать? Cosa devo fare? Cosa devo fare? Есть конкретный, простой ответ. C'è una risposta concreta e semplice. Твой разум. Il tuo intelletto. Какую мысль ты принимаешь? Qual è il pensiero che accogli? И это очень просто проанализировать. Ed è molto semplice da capire. Всегда негативная мысль. Un pensiero negativo. Рождает негативные чувства. Da sempre vita a un'emozione negativa. Ты замечал, бывало, подумаешь о чем-то. A volte notate, no, che hai pensato a qualcosa. Ты даже не просек, ты даже не понял, о чем ты подумал, но вдруг тебе внутри стало как-то тяжело. Non hai capito neanche cosa sia successo, cosa hai pensato, ma improvvisamente ti senti pesante. Кто такое переживал? Chi è che non l'ha mai avuto questa sensazione? Все. Tutti praticamente, no? И я раньше e prima? Не знала просто, что с этим делать. Io stessa non sapevo cosa fare. Но потом ma poi? Я поняла, что делать. Ho capito cosa dovevo fare. И я тут же останавливалась. Mi fermavo. И начинала отматывать. Так, о чем я подумала? Riavvolgere il nastro, a dire cosa stavo pensando. Какая мысль? Qual è il pensiero? Пришла в мою голову, из-за чего внутри мне стало плохо. Per la quale ho cominciato a sentirmi male. И я оп докапываюсь. E alla fine cominciavo a scavarci. Так вот о чем я подумала. Ecco cosa stavo pensando, mi è venuto in mente. И сразу огорчилась. E subito mi diventava tutto più facile. И знаете, что я делаю? E sapete cosa facevo? Я с этой мыслью тут же разбираюсь. Io comincio a raccapezzarmi di questo pensiero, capire cos'è. И если там было что-то, что там у тебя не получится. E se è un pensiero tipo non ce la farai. Что-то связанное со страхом. Qualcosa legato alla paura. Я тут же говорю вопреки. Comincio a dire nonostante. Я говорю, у меня получится. Io ce la farò, mi dico. Я с этим разберусь. Ce la faccio, li metto a posto. Бог мне поможет. Dio mi aiuterà. Бог зло обернет добро. Io so, scelgo il bene al posto del male. И я чувствую, как раз, и я победила. Ho già vinto. И это вот чувство, такое эмоции, такие questa неприятные, queste emozioni оно развеялось. Sono semplicemente и мне внутри хорошо.
e all'interno, dentro di me sto bene. Бывает даже мысль пришла вроде бы правильная. A volte arriva un pensiero che è anche giusto. Но вы должны помнить, что дьявол, он же не дурак. Non è stupido il diavolo per niente. Он приходит с Библией. Arriva praticamente quasi con la Bibbia. В Библии написано, что он приходит как ангел света. Lui dice nella Bibbia che arriva come quasi un angelo della luce. Поэтому есть в Библии такие слова. Se in queste parole sono tenute nella Bibbia. Что буква убивает. Che addirittura una sola lettera può uccidere. А дух животворит. E invece è lo spirito che crea. Ты знаешь, что это значит? Sapete cosa significa? Что верующий человек. Che una persona credente. Может слышать неправильное наставление из Библии. Può sentire una parola della Bibbia in maniera scorretta. Принять это. E accettarlo. И эта буква начнет убивать его внутри, вместо того, чтобы он жил. E questa parola invece di dargli una mano lo uccide dal dentro. Вы знаете, что множество раз. Sapete che tantissime volte. Люди брали Писание. Le persone hanno preso le scritture. Вырывали из контекста. Hanno estrapolato dal contesto. И потом запугивали людей. E hanno cominciato a intimidire le persone con delle frasi estrapolate. Держали их в страхе. Le tenevano davanti e dicevano: guarda, spaventati. И это разрушало, это убивало. E questo ovviamente distruggeva, uccideva. Теперь смотрите. Ora guardate cosa succede. Вы помните, как это было с Евой? Vi ricordate cosa è successo con Eva? Ева, у нее все есть. A tutto, Eva aveva tutto. У нее есть Бог, с которым она общается каждый день. Aveva un Dio con cui comunicava tutti i giorni. У нее есть как раз то, вот что мы пришли принять. E lei aveva già quello che noi vogliamo accogliere. Проявление Бога каждый день в ее жизни. Manifestazione di Dio tutti i giorni nella vita. Представьте себе, это то, что Бог хочет дать нам. Ed è quello che Dio vuole dare a noi. Адам и Ева. Адам и Ева. Когда они в Эдемском саду. Quando loro si trovano nel giardino. У них нет никакой нужды. Loro non hanno bisogno di niente. У них есть все, о чем они мечтают. C'è tutto di quello che avrebbero mai sognato. Внутри у них мир. Hanno pace interna. Они наполнены любовью. Sono pieni di amore. В их жизни практически нет никаких страданий. Nelle loro vite praticamente non esiste la sofferenza. И Бог всегда рядом. E Dio è sempre al loro fianco. Это то, что Бог хочет делать в твоей жизни. Che è quello che Dio vuole fare nella tua vita. Это то, ради чего умер Иисус. È quello per cui è morto Gesù. Чтобы ты стал сыном и дочерью Бога. In modo che tu diventi figlio o figlia di Dio. И Дух Святой дан нам. E lo Spirito Santo a noi. Чтобы водить нас. È venuto per condurci. На эти злачные пажити. In questi prati verdeggianti. К этим водам тихим. Verso queste acque calme. Чтобы наполнять нас миром, любовью, радостью. Per riempirci di pace, amore. Чтобы изливать на нашу жизнь благословение. Per dare a noi una benedizione alla nostra vita. Чтобы ты реально ни в чем не нуждался. In modo che non abbiamo bisogno di nulla. Чтобы это благословение, оно переливалось через край. Benedizione possa arrivare a portarci in paradiso. И ты был благословением для других. E tu possa dare questa benedizione anche ai tuoi prossimi. Представь, это то, что Бог хочет дать, это то, что Он дал изначально Адаму и Еве. Dio aveva già dato all'inizio Adamo ed Eva. Но Бог Dio сделал человека подобным себе. Ha fatto la persona a propria somiglianza. То есть имеющим свободную волю. Cioè avendo che ha una volontà libera. Вот эту душу. Questa anima di cui parlavamo. Не только дух. Non solo lo spirito. Но душу. Ma anche l'anima. Которая может сама принимать решения. Che è in grado autonomo di poter prendere delle decisioni. И поэтому, когда Ева подошла к этому дереву, e quindi quando Eva si è avvicinata all'albero, о котором Бог сказал, не ешьте эти плоды, per cui Dio aveva detto, non потому fatelo, что умрете, perché altrimenti voi rovinerete tutto, и тут к ней подошел дьявол, e qui si avvicina a lei il diavolo, и мысль, которую он дал ей, e il pensiero che manda il diavolo a lei, а правда ли, сказал Бог?
ha detto veramente il Dio a Dio, ma è vero questo? Он начал наполнять ее разум сомнениями. Ha cominciato a mettere dell'intelletto. Prova a pensare se что на самом деле Бог сказал неправду. Che in realtà Dio avrebbe detto una что на самом деле Бог не такой вот любящий. Che in realtà Dio non è così Отец, который все для них сделал. Non è vero quello che ti dice. Но есть что-то, что он укрывает от них. Ma c'è qualcosa che ti tiene troppo legato a questa cosa. Это знание, чтобы быть как Боги. Le conoscenze che ci potrebbero permettere di essere come Dio. На самом деле они были как Боги. Effettivamente loro erano quasi delle divinità questi due. Но дьявол лжет, чтобы украсть у тебя то, Diavolo mente, что Бог тебе дал или запланировал дать. Rubarti quello che Dio ti ha dato e che aveva pianificato di dare. И поэтому Ева. E quindi Eva. Уже приняв эту мысль. Già avendo accettato quel pensiero. Позволила этой мысли. Ha permesso a questo pensiero. Повлиять на ее эмоции. Di avere un ricaduto sulle sue emozioni. И написано, что ей захотелось этого плода. Voleva questo frutto. В ее эмоциях появилось желание. Le sue emozioni le hanno dato una и он показался ей таким вожделенным. Ей так его хотелось un попробовать. Frutto talmente magico, lo voleva così tanto. И тут же эмоции влияют на ее решение. Qui a questo punto le emozioni vanno sulla decisione. И она решает. E lei decide. Съем. Mangio quel frutto. Все. Fine. Дьявол довел ее до той черты, il diavolo l'ha portato a quel punto, когда она приняла роковое неправильное решение. Quando ha preso una decisione nefasta. Дьявол изменился? Il diavolo l'ha cambiato? No. Точно так же, послушайте, точно так же он cosa. Приходит и начинает нашептывать. Arriva e lui comincia a sussurrarti qualcosa. А правда ли сказал Бог? È vero quello che ha detto Dio? А действительно ли? È vero che Бог что-то хочет для меня сделать. Dio vuole far qualcosa per а me. Может, я какой-то не такой. Può essere che io non sia abbastanza per lui. И тут начинается вот эта борьба. E qui inizia questa lotta. И чтобы дьяволу e in modo che il diavolo иметь серьезный контроль над человеком, possa avere un controllo vero su una persona, он с самого детства начинает dall'infanzia посылать в жизнь человека своих бесов, чтобы потом с помощью их ему было легче нас контролировать. Persona, in modo che sia più facile controllarci poi. И вот человек рождается уже с отверженностью. E quindi praticamente tu nasci con già un rifiuto. Отверженность. Rispondete mi sì, così o no? Представьте себе. Immaginatevi. Если человек живет, растет с этой отверженностью. Vive e cresce con questo rifiuto interno. А отверженность это когда он уверен, è quando lui è sicuro, что он не нужен, che lui non serve, что он не такой, che non è abbastanza, он не заслуживает любви, non si merita amore. И это поглощает всю внутренность. E questo viene assorbito da tutte le interne. Это держит душу в оковах. E tiene la этот бес вот, держит эту душу в своей руке. La tiene come nella sua mano, in questo modo. В моей жизни была отверженность. Io ho avuto un rifiuto nella mia vita. Это произошло еще когда я была маленькая. È successo ancora quando ero piccina. Моя мама вышла замуж, и у меня был отчим. Mia mamma si è sposata, io avevo un secondo papà. И от мамы я всегда слышала самые хорошие слова о себе. E io da mia mamma avevo sentito semplicemente delle buone parole. Но отчим меня не любил. Ma in realtà lui non mi amava così tanto. И он каждый день в нем, знаете как, его раздражало во мне все. E io tutto quello che potevo essere a lui dava fastidio, lo infastidiva. Когда они с мамой поженились, мне было 5 лет. Io avevo 5 anni quando lei si era sposata. Я была очень послушным ребенком. Ero un bambino molto obbediente. Я была отличницей в школе. Ero bravissima a scuola. Ко мне, по сути, не к чему было придраться. Non potevano prendersela con me. Но каждый день он придирался. Ma tutti i giorni aveva qualcosa и все было не так. C'era qualcosa che non andava bene in me. И он мне это говорил, и говорил, ripeteva, и говорил, diceva, и говорил. Diceva, и continuava ad andare avanti. И в конце концов, e alla fine, я приняла, io ho accolto, что у меня не получается, что я какая-то не такая. Non ce la posso fare, che c'è qualcosa che non va. И вот я прихожу к Богу. E poi arrivo vicino, arrivo a Dio. А эта отверженность там внутри ma сидит. Quel rifiuto è lì latente in me. И с этой отверженностью вместе еще и страх. E oltre a questo rifiuto c'era anche della paura. Через полгода, как я покаялась, мы с Вовочкой идем в библейский колледж. E dopo sei mesi che mi sono convertita andiamo al collegio. Мы там учились 2 года. Per 2 anni ci siamo rimasti.
Учились, чтобы быть пастырами. Abbiamo studiato per diventare pastori. У нас был очень серьезный колледж. Avevamo un collegio biblico molto serio. И все, кто там был, они уже давно покаялись, они уже Библию знали. E tutti quelli che erano lì si erano convertiti molto tempo prima. Я еще ничего не знала. Non sapevo nulla. Меня даже когда принимали, там были такие серьезные мужи, там епископы, начали задавать вопросы. Mi ricordo semplicemente che c'erano questi uomini molto esaminационные. Delle domande esaminatorie quasi. И они мне что-то по Библии спрашивают, а я правда не знаю. Mi chiedevano qualcosa sulla Bibbia, io veramente non sapevo. Я только покаялась. Io non mi ero appena convertita. Они меня еще что-то спрашивают, я опять не знаю. И mi chiedevano di nuovo, io dicevo non lo so, scusatemi. И уже в конце они говорят, ну ты знаешь в Библии какую-нибудь женщину? Ma conosci almeno qualche donna della Bibbia, mi chiedevano? Я говорю, знаю. Sì, le ho risposto. Говорю, мама Иисуса была Мария. E la они, mamma di Gesù, Maria. О, молодец, а еще? Bravissima, poi? Я говорю, ну Мария Магдалина еще была. Beh, abbiamo Maria Maddalena. И они говорят, умничка, берем тебя в колледж. Benissimo, puoi entrare nel collegio biblico, è sufficiente. Но мне было так страшно. Io talmente tanto paura. Я так боялась что-то сказать, потому что отверженность жила во мне. Di dire qualcosa, и мне казалось, если я что-то скажу, я скажу не то. Un rifiuto in me, io ho paura che se avessi detto qualcosa, avrei и буду себя позорить. E quindi mi sarei vergognata davanti a tutti. И поэтому я лучше помолчу. Quindi ho detto meglio che stia zitta. В компаниях я старалась спрятаться. Io volevo nascondermi quando ero in compagnia. Помню, был случай. Mi ricordo che c'è stato un caso. В колледже. Nel collegio. Когда заканчивался день, всегда кто-то из учеников заканчивал день молитвой. Qualcuno degli studenti alla fine della giornata faceva sempre una preghiera. И это было по очереди. Ed era chiaramente a turni. Нас было 30 чем-то человек. Se non mi sbaglio eravamo poco più di una trentina. И я знала, что рано или поздно очередь дойдет до меня. E sapevo che prima o poi sarebbe toccato a me. И мне нужно будет вслух. E dovevo dirlo a voce громко, alta. Forte. Помолиться. Dovevo pregare. Поблагодарить Господа. Ringraziare l'Eterno. Что-то ему сказать. Dirgli qualcosa. И мне было так страшно. Avevo talmente paura. Вы не представляете. Non avete idea. Я дышать не могла. Io non potevo respirare. Когда ко мне приближалась эта очередь, я уже начала планировать, как мне заболеть в этот день. Quando capivo che il turno sarebbe toccato a me, immaginavo che mi potevo ammalare quel giorno. Потому что я же не могу просто пропустить. У меня совесть, я не могу это сделать. Io ho una coscienza, non potevo però saltare quella volta, non era possibile. Но может быть я как-то заболею нечаянно. Probabilmente che mi verrà qualche male, qualche acciacco. Поверьте, я что только не думала. Non sapete cosa non ho pensato. Но вот тут вот и есть эта борьба. E questa è la lotta di cui vi parlavo. Когда ты решаешь, какую мысль в конце концов ты примешь, и за какую мысль ты пойдешь. Я помню, меня аж трусило. И mi ricordo che tremavo. Но я решила, я это сделаю. Ma ho deciso che io l'avrei fatto. Я даже не помню, что я говорила. Я себя не слышала. Nemmeno cosa ho detto, non mi ascoltavo. Я что-то сказала, потом так спряталась. Ho detto qualcosa, poi mi sono nascosta. Но потом глянула. Никто на меня не смотрит какими-то странными глазами. Nessuno mi guardava storto. Все нормально. Che tutto andava bene. И знаешь, я начала побеждать это. E allora ho cominciato a vincere in quel momento lì. У нас тогда не было, наша церковь там не молились. Non pregavano nella nostra chiesa allora. Чтобы разрушать проклятие, чтобы разрушать эту отверженность. Per distruggere una stregoneria, per distruggere чтобы разрушать страх, такого не было. Per distruggere un rifiuto, quella roba lì non c'era ancora. Поэтому Бог индивидуально работал с каждым из нас. Quindi Dio lavorava individualmente con ognuno di noi. Помогая побеждать. E aiutava a vincere. И вы знаете, в чем секрет? E qual è il segreto, ve lo dico? Бог работает. Dio. Не с твоим духом. Lavora non con il suo spirito. С духом уже все нормально. Con lo spirito tutto è già posto, ve l'ho già detto. Бог имеет дело с твоей душой. Dio ha a che fare con la tua anima. И непосредственно с твоим разумом. E direttamente anche con il вот tuo intelletto. Вот тут Бог работает. È qui che lavora Dio. И вот тут от твоих решений зависит все. Ed è qui che dalle tue decisioni dipende tutto. Я помню, у нас была одна сестра. Io mi ricordo che avevamo una suora. И она была старше над ячейками. E questa sorella era tra le più importanti, le più anziane che c'erano. И когда вот это было не на сцене, она могла очень хорошо говорить лидерам. Noi parlava molto bene, era un grande leader. Учитель, без проблем. Un palcoscenico, era un eccezionale insegnante. Но когда касалось сцены, ma quando lei poi ha cominciato ad andare in chiesa, к ней приходил такой страх, lei ha avuto una paura tale, что такая боязнь этого микрофона, что она говорила, нет, я не выйду. Non poteva vedere il microfono, parlava davanti alle persone, diceva, io non ce la faccio uscire sul palcoscenico. И периодически приходил момент. E quindi ogni tanto arrivava questo momento.
Когда апостол или я, или кто-то из служителей говорил, так, сегодня тебе нужно сказать то-то и то-то. Nel momento in cui io, un apostolo, gli diceva, oggi devi dire questo e questo. Я помню один раз, когда ей нужно было сказать какое-то просто объявление. Io mi ricordo che una volta doveva dire semplicemente forse un annuncio. Я смотрю, ее нет. E mi ricordo che aveva paura. Нету, сбежала. Era scappata via, non la trovavo. Я побежала ее искать. Sono corso a cercarla. Знаете, где ее нашла? Sapete dove l'ho trovata? Как вы думаете? Cosa pensate? В туалете. Esatto, in bagno. Совершенно верно. In bagno si era nascosta. Я нашла ее в туалете. Она сидела там в кабинке, спряталась. Era... И говорит, я не могу, seduta, я не пойду. Si era nascosta, dicendo, non ce la faccio, per piacere, non ce la faccio. И она не пошла. E non è andata. Она не победила это. Non ha vinto. Бог хотел перевести ее на совершенно другой уровень. Dio la voleva portare a un altro livello. Но она осталась там, где была. Ma lei è rimasta al livello in cui si trovava. Она сама себе поставила это ограничение. Si era messa da sola questa limitazione. И потом уже не было, чтобы кто-то ей что-то предлагал. Все знали, что вот она может вот это, non ci sono più stati questi treni. Quando passa un treno, poi non torna più, lo sappiamo. Друзья мои, cari amici, вы не представляете, как бывает сложно. Да что ж вы не представляете, вы все представляете. Chiaramente, vi rendete conto как бывает сложно difficile сражаться там внутри all'interno del nostro intelletto, с этими демонами и бесами, con questi demoni, con questi diavoli, с духами страха, con gli spiriti della paura, с духами обиды, dell'offesa, с духами непрощения, con gli spiriti del non perdono, с духами этой боли, di questo dolore. Знаете, самая тяжелая боль, наверное, probabilmente la cosa più pesante e dolorosa, когда боль причинили тебе, quando il dolore ti causa, e ты снова и снова continuo dolore, принимаешь эту мысль, думаешь об этом, questo pensiero, и снова и снова это ci переживаешь. Pensi su continuamente, ci rimugini e continui a star male. Вы согласны со мной? Siete d'accordo o no? Эта боль, она буквально съедает тебя. Dolore di fatto vi fende. Потому что она не уходит, она возвращается снова perché и снова. Perché non se ne va, continua a tornare questo dolore. Через мысли приходит, и ты опять переживаешь эту боль. Arriva tramite questi pensieri, io continuo a rivivere quelle situazioni. Дьявол издевается. E il diavolo vi prende in giro. Когда у нашего апостола умерла мама, quando è morta la mamma, il nostro apostolo, он так тяжело это пережил. Ha avuto una grandissima difficoltà a vivere quel momento. Его мама была уникальным человеком. Che era una persona eccezionale, lei ovviamente. Она всю свою жизнь посвятила своему сыну. Tutta la sua vita l'aveva dedicata al figlio. Для нее не было слова «невозможно», если это касалось ее ребенка. Se si trattava di suo figlio, non esisteva la parola impossibile per lei. Уже когда у нас было трое детей, e quando abbiamo avuto tre bambini, а что такое? Мы постоянно в служении. Noi eravamo continuamente nei culti, nelle riunioni. Наша жизнь – это просто la nostra vita, каждодневный, знаешь, не многочасовой, а все часы мы служим Богу. Non è di tante ore, è che tutte le ore del giorno noi prestiamo servizio a Dio. E io помню, мы куда-то ехали. E quindi qualche volta non potevamo andare. E нам нужно было деток оставить у мамы. E dovevamo lasciare i nostri figli alla mamma. А они так 2, 4, 6. E avevano 2, 4 e 6 anni. E io помню, когда бы мы не приехали ночью. Io mi ricordo che a prescindere che fossimo arrivati di notte. В любое время. In qualsiasi momento della giornata. Мы стучали в дверь, она в частном доме жила. Бусавамо да лей. Вот так вот. Просто эту троицу ставили перед ней. E questi tre bambini li mettiamo davanti a lei. И я всегда видела только улыбку. E io vedevo solamente dei sorrisi. Она так их сгребала и говорила, все, езжайте. Li prendeva e diceva, andate pure, non preoccupatevi. Не переживайте. Non abbiate paura. Хотя сама очень сильно болела. Anche se lei era molto malata. И мы старались редко-редко так нагружать ее. E noi cercavamo sempre meno possibile. Но бывали моменты, когда просто по-другому было невозможно. Ma c'erano dei momenti in cui non potevamo non farlo. И знаете, когда мама умерла, e quando la mamma è morta, апостолу было так тяжело. L'apostolo ha avuto una difficoltà tale. И представьте, ему начал сниться сон. E cominciato a sognare. Ему снится. Gli sognava. Что мама умирает. Che la mamma stava morendo. И вот он просыпается. E quindi quando si svegliava. И первая мысль. Il primo pensiero. Это сон. È che era un sogno. Мама жива. La mamma è viva. Это просто сон. È solo un sogno, lei è ancora qui. И тут вдруг приходит осознание, e poi arriva la realizzazione, что нет, мама не жива, она умерла. Mamma non è più viva, non è più qui. И снова эта ужасная боль. E di nuovo questo dolore interminabile.
И представьте, такой сон ему снился каждый день. E questo sogno lo faceva tutti i giorni. Каждый день. Tutti i giorni. И это просто уже, ну, разрывало его. Capite bene che lo stava distruggendo questa cosa. И он начал молиться Богу. E ha cominciato a pregare Dio. И Бог прямо показал ему. E Dio gli ha mostrato. Показал ему такую картину. Un'immagine. Вот мама. C'è la mamma. И вот я. E ci sono io. И Господь как будто. E l'Eterno. Перевел его взгляд с мамы на меня. Ha spostato lo sguardo sulla mamma, dalla mamma a me. И сказал: теперь вот это тот человек, e ha detto, ecco la persona, который для тебя, che per te, будет всем. Sarà tutto. И эта боль отступила. E questo dolore è scomparso. Как будто то, что он искал в маме, come Бог передал quello это. Che cercava lui nella madre, Dio l'avesse spostato su di me. Поместил это во мне. L'avesse и в его сердце пришел мир. Ed è arrivata pace in lui. Но послушай, ma Бог хочет исцелить твою рану и твою боль. Dio vuole guarire il tuo dolore. Но все зависит от того. Ma dipende tutto. Что ты решишь здесь? Da cosa tu decidi di fare qui? Я помню, один фильм смотрела. Io mi ricordo che ho guardato un film. По-моему, назывался «Бессмертные». Non mi ricordo esattamente come si chiamava. Фантастика. Immortale. Era un film fantasy. О людях, которые там много столетий жили, di persone che avevano vissuto molto, для того, чтобы хранить землю и помогать, чтобы на ней было все хорошо. In modo da conservare dei soldi perché tutte le persone che erano dopo sarebbero state vissute bene. И в средневековье одну из таких женщин, e ai tempi del Medioevo una di queste donne, сказали, что она ведьма, le avevano detto che lei era una strega, сковали ее в какой-то такой железный такой как панцирь. L'avevano messo dentro a questa sorta di panzer di и бросили в воду. E l'hanno buttata dentro nell'acqua. И этот панцирь, он держал ее, и она не могла даже, ну, всплыть, вырваться. E questa struttura dentro la quale non la teneva dentro e non poteva. А она же была бессмертная. Ma siccome lei era immortale. И когда они умирали, они тут же оживали. Quando muoiono gli immortali rinascono. И вот там под водой. E sotto l'acqua. В этих оковах. In questa struttura она di ferro умирала, moriva, снова оживала, si riprendeva, и опять захлебывалась и умирала. E di nuovo moriva. Оживала, захлебывалась и умирала. E poi di nuovo moriva. И это было много столетий. E così per tanti secoli. И знаете, когда я посмотрела это, я как-то e quando ho visto questo film, подумала, что на самом деле che in realtà многих людей molte persone через обиды, через непрощение, tramite il mancato perdono, через страхи, tramite le paure, через дух вины, tramite lo spirito через della colpa, самосожаление, tramite dell'auto, через отверженность, уныние, tramite rifiuto, и множество l'abandono, вот таких вот вещей. Tutte queste cose brutte. Дьявол держит, è così как будто il под diavolo, этой водой в оковах. Il diavolo le tiene sott'acqua come quella donna. И Бог не дает тебе умереть. Ma Dio non ti fa morire. И Он дает тебе оживать. Ti dà la possibilità di rinsanire. Твоей душе Он дает оживать. Alla tua anima. Но как будто человек снова принимает эту демоническую мысль. È come se fosse tornato improvvisamente di nuovo quel pensiero. И опять умирает. E poi tornasse l'altro pensiero negativo. Послушай, я хочу, чтобы сегодня ты узнал. Io voglio che tu oggi sappia. Что на самом деле. Che in realtà. Все зависит именно от твоей души. Solo dalla tua anima. Послушай, это тот секрет, è il segreto, который, если ты поймешь, если ты capisci, познаешь это как рема, как откровение, se lo scopri, è una rivelazione. Ты даже не представляешь, non avete nemmeno idea, насколько изменится твоя жизнь. Quanto la tua vita potrà cambiare. Мы будем молиться. Noi pregheremo. И во время молитвы Дух Святой будет двигаться. La preghiera, voi dovrete credere a queste cose. Он будет разрушать обиды. Noi dobbiamo distruggere le offese, непрощение. Il mancato perdono, отверженность. E il rifiuto, разные проклятия. E одиночество. Superare, la solitudine, боль. Il dolore, зависть. L'invidia, все, что мучает. Tutto quello che vi tormenta. Потому что Господь помазал. Perché Dio ci ha unto.
исцелять сокрушенных сердцем. Appunto per andare a portare guarigione a chi ha il cuore rotto. Проповедовать пленным освобождение. Di dare libertà a chi si trova in prigione. И узникам открытие темницы. E riuscire ad aprire le gabbie dei prigionieri. Сказать, что вместо пепла тебе дано украшение. E che al posto della cenere. Вместо плача елей радости. Avere gioia invece che dolore. Вместо унылого духа славная одежда. Invece che avere abbandono solamente Послушай, speranza. Мы будем молиться, Noi и Бог, e Dio, Дух Святой будет действовать и Spirito разрушать это Santo все. Distruggerà tutte queste cose. Послушай. Ascolta. Но что будет на следующий день? Хочешь, Questo я тебе скажу? Domani. Volete che ve lo dica? Дьявол придет с мыслью. Il diavolo tornerà da voi. Ты получишь свободу от страха. Probabilmente ti libererai. Ты будешь уже dalla paura. Ты не будешь бояться. Non avrai più paura per un momento. Но вдруг придет мысль. Ma magari ti torna il pensiero. Та старая мысль. Quella, quel vecchio pensiero lì. Ты уже свободен. Sei già libero. Страх уже тебя не контролирует. Non ti serve che ti controlli la paura. Но как ты думаешь, если Ma эту мысль ты примешь? Se questo pensiero lo accetti. Что произойдет? Cosa succederà che tu sei libero? Страх вернется. Sì, la paura tornerà. Он не вернется от одной мысли. Tornerà magari in un altro momento. Но если он будет снова и снова атаковать Ma и бить, вот так вот бить в одну точку, attaccare если ты с этим не разберешься, se tu non capirai cosa c'è dietro, он вернется опять. Tornerà sicuramente. Вот почему за некоторых людей приходится молиться годами. Ecco perché alcune persone devono pregare degli anni. Потому что они получают эту свободу. Perché ricevono questa liberazione. И они счастливы, все хорошо. E sono felici, va tutto bene. Но на завтра дьявол приходит. Ma il secondo giorno il diavolo torna. Да, его выгнали. E lui torna ad attaccarti. Но Библия говорит, что бесы, когда их выгоняют, Ma la Bibbia dice che noi possiamo scacciare i diavoli. Ходят по безводным каким-то там местам. Ma continuano a girare in qualche posto non chiaro. Им там плохо. Stanno male. И они хотят возвратиться. E vogliono tornare. И поэтому они приходят и смотрят, Quindi, а можно ли возвратиться? Tornano, ci guardano e dicono potrei riattaccarlo. А как это происходит? Ma come succede tutto questo? Да очень просто все. Molto semplicemente. Мысль. Ты умрешь от болезни, ты умрешь morirai, от болезни, ты умрешь от болезни. Morirai di una malattia, morirai di una malattia. Эта мысль приходит и долбит в одну Continua точку. Continua arrivare questo pensiero e vi trapana tutto il tempo. Но ты берешь и говоришь. Prendi il pensiero e le dici. Я не умру. Non morirò. Я буду жить. Io vivrò. Ты берешь и говоришь, дьявол, пошел вон. Prendi, dici, diavolo, vai via. Я не принимаю эту мысль. Io non accetto questo pensiero. И ты берешь и не просто не принимаешь, но ты non solo заменяешь ее. Ma tu proprio lo ribalti dall'altra parte questo pensiero. И ты начинаешь провозглашать. E cominci a dichiarare. Нет, я не умру. No, io non muoro per niente. Я буду возвещать дела Божьи. Io invece porterò avanti Не эта болезнь, она не di коснется моего тела. Non riguarderà il mio corpo. Я знаете, сколько людей видела? Sapete quante persone ho visto? Которые в таком страхе жили. In questa paura hanno vissuto tanto tempo. Боясь умереть от онкологии. Con aver paura di morire per un'oncologia. Потому что от онкологии умерли все по женской линии. Perché magari nella linea della mamma sono morte tutte. И вот дошла очередь до нее. E adesso toccherebbe a questa persona. У нее нет никакой болезни. E non ha questa malattia. Но дьявол бьет в эту Ma одну diavolo точку. Diavolo continua a picchiarla in testa e dire che la arriverà. Ты заболеешь, у тебя же все заболели, все умерли. Ammalerai anche tu, come tutti gli altri sono ammalati e morirai anche tu. И вдруг где-то что-то закололо. E da qualche parte poi qualcosa inizia a fissarvi in testa. Скажите мне, что человек это чувствует в этот момент? E cosa sente la persona in quel momento? Дикий страх. Solamente paura. Это пришло. È это оно. È lui. И знаете, что надо сделать? Sapete cosa bisogna fare in questo momento? Все только здесь. Solamente qui, è tutto qui. Поверь, если ты эту мысль примешь, se questo pensiero lo accetti, если ты позволишь, se permetti, и откроешь свой разум для этого, e apri l'intelletto per questa cosa qua, начнешь эту мысль крутить, comincerà a girare questo pensiero in te, а потом позволишь ей опуститься внутрь, poi le permetterai di scendere in basso, и сковать страхом и ужасом твои эмоции, creare paura tra le tue emozioni. Ты откроешь дьяволу дверь. E apri la porta al diavolo. Но если ты
берешь и говоришь. Знаете, это даже вслух надо говорить. Если есть возможность сказать это вслух, говори это прямо вслух. Нет, я не заболею. На мне это проклятие разрушено. Никакой онкологии у меня не будет. Я не боюсь. Non ho paura. И может быть внутри ты еще боишься, но ты говоришь. E probabilmente dentro hai ancora paura. Ты утверждаешь это, ты утверждаешь это, ты утверждаешь это. Lo continui a dire. И ты реально начинаешь входить в это четвертое измерение, в это измерение, где действует Бог. Dimensione in cui c'è Dio. Где мы можем творить все, где невозможное становится возможным. Tutto quello che è impossibile che diventa possibile. И ты начинаешь видеть себя здоровой. E cominci a vederti sano. Счастливой. Felice. Живущей долго и счастливо. Longevo. И ты начинаешь переживать радостные эмоции. Эмоции felici. Да, это вот так и есть. Esattamente così. И Бог, Он хранит меня. E sarà Dio и все в моей жизни будет хорошо. E tutto sarà bene. И эмоции начинают наполнять тебя. Эмоции радости и победы. Cose positive di vittoria. Я видела женщину. Ho visto una donna. У нее была уже онкология. Aveva già un tumore. И она была наполнена таким страхом, aveva una paura tale, ожидая смерти. In attesa della morte. Она потеряла всякую надежду. Aveva perso qualsiasi tipo di speranza. Она просто, знаешь, сдалась и ждала смерти. Semplicemente ceduto in attesa della morte. Этот страх, она прямо чуть ли не физически его ощущала. Он держал ее за горло, он не давал ей дышать. Quasi in maniera fisica, come se la strangolasse. Но она попала на собрание. Ma noi è venuta da una nostra riunione. И была молитва. E c'è stata una preghiera. Я молилась за разрушение страха. Ho pregato per la distruzione della paura. И она потом свидетельствует, говорит, я dice, io услышала это слово. Ho sentito quella parola. И я приняла его. E l'ho accettata. Я приняла эту свободу от страха. Ho accolto questa liberazione dalla paura. Я провозгласила, страх, убирайся вон. Io ho detto, paura, vattene. И представьте себе, в тот момент, когда in quel страх momento, ушел, quando la paura se n'è andata, Бог исцелил ее. Dio l'ha curata. Вы понимаете, как вообще все происходит? Capite come tutte queste cose avvengono? Дьявол, он контролирует человека controlla la persona через все вот эти вот tramite tutti негативные giochetti вещи, negativi, queste cose negative, чтобы сокрыть от тебя то, что Бог для тебя приготовил. Accelerare a te quello che Dio vuole fare per te. Я столько людей видела, которые ho visto così tante persone che жили в обидах, в непрощении. Continuavano a vivere nel non perdono, nell'offesa. И в болезнях. E anche nelle malattie. И в тот момент, когда они прощали, in quel momento hanno deciso уходила болезнь. E la malattia scompariva. Вы понимаете, что это все настолько взаимосвязано. È tutto talmente interconnesso. Твой разум, il tuo intelletto, он тот, è quello, кто водит тебя. Che ti porta, ti conduce. И если ты позволяешь Духу Святому se tu permetti allo Spirito Santo руководить твоей жизнью через твой разум, di avere la tua vita tramite il tuo intelletto, ты живешь в Эдемском саду. Tu chiaramente vivrai nel Regno dei Cieli. Ты счастливый человек. Sei una persona felice. Ты ни за что не переживаешь. Non hai paura di niente. Потому что ты знаешь, perché sai, Бог со мной, все будет хорошо. Dio è con me, tutto andrà bene. Какие бы катаклизмы ни происходили, e non succede, a prescindere da что quello бы ни происходило вокруг, a prescindere da quello che succede attorno a me, dentro di me, ты знаешь, что Бог с тобой. Sai sempre che Dio è con te. Значит, все будет хорошо. Quindi tutto andrà bene. Сейчас уже мы будем молиться. Ora pregheremo. Но, друзья мои, ma cari amici, я так хочу, чтобы вы сегодня voglio che voi oggi взяли это слово prendiate questa parola и просто позволили Богу e permettiate a Dio прямо просили Его, Господи, дай, chiediate, чтобы это слово стало Dio для меня рема, fai che diventi questa la чтобы mia это prima, были не просто слова, которые я услышал, non è solamente una parola che ho sentito, но чтобы это было откровение, которое пришло una rivelazione, che questa cosa è avvenuta туда, в самую глубину nella profondità vera vostra, и руководило жизнью моей e che abbia condizionato la mia vita. Сейчас, драгоценный Дух Святой, я прошу тебя, прикоснись каждому человеку. Каждому человеку здесь в зале. В прямом эфире.
каждому человеку, Дух Святой, сейчас прикоснись. Вау. Я чувствую помазание. Sento l'unzione. Я чувствую, как Дух Святой. Sento come lo Spirito Santo. Его сила, Его помазание. Manda la sua unzione. Движется в этом зале. Si muove ai nostri confronti. Движется там, где ты находишься. Si muove esattamente dove sei tu in questo momento. Его помазание, Его сила здесь. La sua unzione, la sua forza, la sentiamo. Чтобы разрушить всякие оковы. Tutte le cose negative. И Бог помазал и послал. Послал меня исцелять сокрушенных сердце. И Дух Святой, я прошу тебя. Пусть всякое сокрушенное сердце, всякая сокрушенная душа сегодня будет исцелена. Пусть твое исцеление придет в каждую душу. Дух Святой, ты соверши это. Твоя исцеляющая сила прикоснется сейчас к каждой душе. Там, где боль, прямо сейчас я кровью Иисуса разрушаю дух непрощения, дух обиды, демон, дух обиды, убирайся вон, дух непрощения, убирайся вон, прямо сейчас, дьявол пошел вон, демоны, духи непрощения, духи обиды, убирайтесь вон во имя Иисуса. Дайте их на сцену. Сейчас послушай, друг, это очень важно. Adesso, una cosa molto importante. Если есть кто-то, кого ты не можешь простить, кто-то, кто причинил тебе боль, qual è il motivo per cui ho questo dolore? Сейчас Бог Adesso, il dolore. Хочет освободить тебя. Voglio liberarti dal tuo dolore. Чуть тише. Сейчас приходит Silence. Осознание, Adesso arriva la consapevolezza. Что через это непрощение di questo me perdono. Дьявол просто руководит твоей жизнью. Он просто держит тебя. Ti tiene. И Бог не может действовать в твоей жизни, потому что дьявол тебя держит. Скажи, дьявол, пошел вон. Ди аль дьяволо, вай виа. Скажи, я прощаю. Ди ке йо пердоно. Назови имя человека, может быть, один, много. Скажи, я прощаю. Ди ке йо пердоно. Кровь Иисуса, демон. Con il sangue пошел вон. Vai via. Оставь ее. Lasciala. Тихо. Diavolo. Via, diavolo, lasciala. А ну тихо. Именем Иисуса. Il nome di Gesù. Vai via. Lasciala andare. Vai via. Lasciala stare. Esci da lei. Diavolo. Lasciala andare. Dovete dire che io perdono. Demoni, духи непрощения. Dovete dire ai vostri demoni che voi perdonate. Отрекайся от этого. Io perdono. Отрекайся от этого. Alleluia. Прямо сейчас. Adesso. Дух страха. Lo spirito della paura. Я приказываю. Io ti ordino. Именем Иисуса. Nel nome di Gesù. Убирайся вон. Vattene. Страх умереть от болезни прямо сейчас. Malattie, adesso. Я разрушаю кровь Иисуса. Io la distruggo con il sangue di Gesù. Отрекайся от этого, отрекайся. Staccati прямо. Da questa cosa. Staccati da questa cosa. Есть женщина, у вас страх, что вы никогда не выйдете замуж. C'è una donna che ha un grandissimo acciacco dato dalla paura. Мучает вас каждую questa секунду. Paura ti tormenta прямо сейчас. Io adesso. Его контроль разрушен на вашей жизни. Distruggo. Он ушел. Аллилуйя. Аллилуйя. Девушка беременная. У вас страх, что вы потеряете ребенка, что вы не доносите его.
Прямо сейчас этот страх разрушен во имя Иисуса. Все. Страха больше нет. Бог хранит вашего ребенка. Все будет хорошо. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. О, есть семья, и у вас у обоих, у мужа, жены, у вас страх, что у вас никогда не будет детей. И прямо сейчас этот страх разрушен во имя Иисуса. Принимайте, принимайте, принимайте ребенка от Бога. Аллилуйя. Аллилуйя. О, ваша карамасо. Diavolo, lascialo andare. Diavolo, lascialo andare. Lasciala andare. Esci, vattene. Lasciala andare. Vattene. Alleluia, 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 alleluia. Lasciala andare, diavolo, vattene. Via. Diavolo, esci in questo momento, vattene. Vedo che c'è un demone, vai via. Аллилуйя, аллилуйя. О, Дух Святой. О, Боже, коснись той силы. Токачи, токачи. О, машиля ракама барамасо. Дух Святой, коснись. Дух Святой, коснись твоей силы. Я прямо сейчас разрушаю эти оковы. Я говорю, дьявол, убирайся вон. Оставь ее. Lasciala andare. Прямо сейчас я разрушаю эти оковы. Я разрушаю это проклятие. Убирайся вон, дьявол. Maledizione, vai via. Убирайся вон. Vai via. Иди ко мне. Vieni иди qua. Ко мне. Vieni qua. Иди ко мне. Vieni qua. О, машила рака мадесо, кира маши дорока мосо. Драгоценный Господь, аллилуйя. Коснись твоей силой, коснись. Коснись. Токкала, токкала. Аллилуйя, аллилуйя. И сейчас Дух Святой движется. И Он освобождает от страха. Страх, страх.
Paura. Страх. Paura. Страх, который замешан на отверженности. Прямо сейчас я разрушаю проклятие отверженности, идущее по роду. Дух отверженности, пришедший еще в утробе, да будет разрушен. Дух отверженности. Есть мужчина, который пережил уже взрослым, он пережил сильную отверженность. Прямо сейчас Дух Святой исцеляет его. Сейчас Дух Святой исцеляет людей, которые пережили отверженность, уже будучи взрослыми, которых предали, которых обманули, которым причинили какую-то боль, кого-то изнасиловали. Прямо сейчас этот демон, дух отверженности, уходит во имя Иисуса. Уходит во имя Иисуса. Я вошел вон. Сейчас Дух Святой исцеляет боль. Исцеляет боль. Dio sta guarendo. Dio sta guarendo. Сейчас Дух Святой исцеляет боль потери. Вы потеряли близкого человека. И ваша душа, она рыдает постоянно. Прямо сейчас Дух Святой прикасается к вам. И Он забирает эту боль. Он забирает эту боль. Он приносит утешение. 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 Аллилуйя. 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 Друзья мои, все, кто здесь, все, кто на сцене, все, кто в прямом эфире, положите сейчас руку на свою душу. Положите руку. Закройте глаза. Скажите сейчас, драгоценный Дух Святой, исцели мою душу. La mia anima. Curami. Во имя Иисуса Христа. Nel nome di Gesù Cristo. Забери. Prendi. То, что меня мучает. Quello che mi tormenta. И скажи ему. E di. Скажи ему именно о том, что мучает тебя внутри. Quello che mi tormenta. То, чем ты связан. Diglielo lo Spirito Santo che ti tormenta l'interno. То, в чем ты поражен. Quello che ti ha. То, что держит тебя в оковах, скажи ему. Сейчас Дух Святой. Я переживаю это очень сильно, Его помазание. Здесь, в зале, на сцене, в прямом эфире. Сейчас Он движется. Он буквально, как потоком, как цунами. Он смывает с твоей души. Он сметает с твоей души все оковы, всю боль. Он сметает все, что там дьявол насеял. Он буквально омывает твою душу. Убирает все, что тебя там держало. Оковы падают, оковы падают, оковы падают. Аллилуйя. Я пережила тяжелую очень операцию в Черкассах. Меня положили в онко. Сделали операцию 11 июня, а 17 июня мне предложили перейти в хоспис, поскольку я была в очень тяжелом состоянии. Но я попросилась на выписку домой. Приехав домой, я 2 недели... Я вообще не ходила уже 1.5 месяца. Меня и дети, меня водили подруги. Я не могла комнату перейти. Но когда мне вот Танечка, Катенька Черкасова и Таня Петрова с Бали позвонила, я решила ехать. Я за час собралась.
день я поехала. Для меня дорога очень тяжелая была. Трое суток с порезанным таким животом. Я, конечно, верила, что я доеду. Я верила. Приехав в Рим, тогда мы поехали на первое служение, четвертое измерение. И когда апостол сказал, разрушается проклятие колдовства, я увидела эту женщину, я сильно закричала. Я чувствую, как разрушается родовое проклятие колдовства. Прямо сейчас, в этот момент. Только что была разрушена. Проклятие преждевременной смерти. Una maledizione di morte precoce. Она разрушена во имя Иисуса Христа. Я увидела женщину с длинными темными волосами. Я ее знаю. Потом апостол сказал, разрушается проклятие, родовое проклятие, онко. В нашем роду все умирали от онко. И в этот момент, друзья, только что разрушилось проклятие рака. Maledizione del cancro. Проклятие онкологии. La maledizione oncologica. Родовое проклятие рака разбито. La maledizione generazionale del cancro. Во имя Иисуса. Nel nome di Gesù. О мой Бог, аллилуйя. Нет больше силы, чем сила Божья. Прямо сейчас. О Дух Святой. О Dio Santo. Помазание Твое мощно движется. La tua unzione ci sta aiutando. Аллилуйя. Аллилуйя. Я сильно закричала. Я поняла, как меня коснулся Святой Дух. Меня потянули на сцену. Апостол начал за меня молиться. Как только он прикоснулся ко мне вот в области живота, потому что живот вот. От прикосновения Духа Святого я упала. Но я почувствовала такую, как будто бы облегчение. Я увидела, что кто-то обнимает меня, кто-то, что-то, вот как будто бы мне кто-то делал операцию. Полное исцеление сейчас. Eccolo qua, il demone. Полное исцеление. Guarigione totale. Дьявол! Дьяволо! Болезнь! Оставь его сейчас же! Andare, va la via. Во имя Иисуса! Sparisci nel nome di Gesù! А уже вчера, когда шло служение третье, когда апостол, он направился на, так как мы сидели, для меня это правая сторона. Он вот так указал пальцем и сказал, в зале есть человек. Которому мы делали операцию, он был. Но операция прошла неуспешно. 4.5 часа меня собирали, резали, и ничего не сделали толком. И после операции, когда я шла на выписку, врач мне сказал, мы вас хотим перевести в Хопсис, но я не знала, что это за отделение. А когда наутро пришел врач с этого Хопсиса и объяснил мне, что это за отделение, я зашла в интернет, я поняла, что это место, куда отправляют людей умирать. И я сказала, неужели я уже дожила до такого? У меня дома трое детей, все внуков, двое правнуков. И я сказала, дьявол, это для тебя, это не для меня. Я сказала врачу, вы верите в чудеса Божьи? Он мне так посмотрел на меня, как будто бы хотел покрутить пальцем у виска. И я его опять спросила, вы верите в Божьи чудеса? А он сказал, на миллион может быть одно чудо, но это очень-очень сложно. Вы надо мной поизвались, но меня Господь освобождает от этого всего. И я вам привезу большой букет роз, и вы увидите Божье чудо. Она уже ходит. Класс! Как, легко ходить? Легко. Легко? Духом Святым легко, потому что он меня держит за руку. Класс! Во имя Иисуса. Класс, класс, класс! Слава Богу! Танцевать, а ну потанцуйте! Я буду танцевать!
танцевать тебе, Иисус. Я буду танцевать тебе, Господь. Я сейчас еду домой, я знаю, что я исцеленная. Я освобожденная. Я знаю, что всякие проклятия, колдовства, смерти, онко разрушены. На мне остановилось это. Я чувствую это. Я благодарю Бога. Я знаю, что меня дома ждут мои дети. Моя дочь, мои сыновья, они ждут меня. И дочь мне вчера сказала: мама, для того, чтобы что-то получить от Бога, нужно положить жертву, большую жертву. И я верю. Я сказала вчера, когда жертвенник наложили, я сказала: Господь, до конца дней своих я буду тебе верна. Я буду служить, как я служила раньше. Ну да, у меня умер муж в прошлом году, в сентябре месяце. Я понесла на себя эту депрессию. Я не хотела жить. Мне ничего не хотелось. Но сейчас я хочу жить. Я как апостол и пастор Виктория. Нет больше. Нет. Это люди настолько преданы Господу. Они настолько верны Господу. Они настолько верны нам, что вчера, когда я видела, как плачет апостол, меня внутри захлебывалось сердце. Потому что вот смотришь, как люди реально, они идут на слепую по всему миру, чтобы спасти народ. Это Божья благодать. Дорогие друзья и партнеры, наше сердце переполняется благодарностью и любовью к каждому из вас. Спасибо за ваши молитвы. Мы благословляем вас и ваши семьи. Пусть мир Божий наполнит ваши сердца. Сегодняшняя передача транслировалась благодаря верным партнерам телеканала «Миссии Возрождения мира». Чтобы стать партнером, пишите нам или посетите наш сайт. Пусть Бог укрепляет вашу веру. Спасибо каждому, кто уже стал партнером и поддерживает финансово служение апостола Владимира и Виктории Мунтян. Пусть Бог обильно благословит вас.